жир у нас откладывается в том числе за языком. Вот там. То есть у нас банально просто перекрывается ротоглотка, носоглотка. Это приводит к тому, что все происходит западание в течение сна, и мужчина начинает храпеть. Многие воспринимают это как проблему, саунд-проблему, что ли, да? Проблема жены. Проблема жены, да, проблема звуковая, проблема эстетическая. По факту это один из факторов риска внезапной смерти в течение сна. То есть мужчина может уснуть и не проснуться. Если супруга внимательно послушает, как мужчина храпит, он обычно храпит, а потом перестает. Так, проходит там несколько секунд, и опять, и он начинает дышать. Так, соответственно, может произойти что-то очень-очень страшное. Это и есть апноэ, то есть это Да. тот момент, когда останавливается дыхание.